Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Запрошую до перегляду. Сьогодні неділя у нас. Позаду мене багато людей, як бачите, це всі з церкви перемога. В Братиславі! В Словаччині ми на златих пєсках. Що робимо? Сьогодні хрещення, тому я перемикаю камеру і показую вам. Що у нас тут буде відбуватися, Пастор хрестить першу людину? Тепер іде наступна дівчина. В Цьому році у нас шість людей, які виявили бажання хреститися. Якщо ми будемо читати Біблію, то хрещення відбувається у зрілому віці, коли людина розуміє, на що це їй потрібно. Тому люди дозріли до цього рішення. Хрещення це обіцянка Богу доброї совісті. Спасибо. <плес> ну что, друзі, поздравляю вас. Теперь все Переодівайтесь. Не забудьте на него пальця, щоб є Ну а тепер йдемо до нашої альтанки. Я взяла на всяк випадок купальник, бо у нас... Після прохолодної погоди, яка була декілька днів, сьогодні прямо тепло. То думаю візьму, якщо захочеться потім після цього всього покупатися трохи, позагоряти. Попереднього разу, це було рік назад. Ми Постелили ковдрички і всі знаходилися під березами. Цього разу орендували альтанку. Ось там є будиночки, які можна орендувати для відпочинку. Зараз я буду біля них проходити. Вам покажу ближче. Ось так бачите, як вони виглядають. Злати піски. Це таке місце для відпочинку. Вхід на територію платний 6 євро для дорослої людини. Ну і трошки дешевше для дитини. Якщо онлайн купувати, то 550 для дорослої людини. При вході одразу каса, можна купити або розплатитися картою, або готівкою. Є озеро, є різні альтанки, можна посмажити тут м'ясо, є роздягальні, туалет на території. Роздягальний туалет все безкоштовно, Да, идете да, вот сюда и вот и налево чуть-чуть да. заворачиваете, там будет желтое заднее <существует> такое. Или за девочками Вот бачите, это место, да, где можно да, что-то что что посмажить. Я не помню, не в прошлом, позапрошлом. Да, позапрошлом. Да, Есть столы лавки футбольное поле там я бачила теннисные столы такая достаточно велика территория мы очень искренне за вас радуемся, мы верим, то, что ваша жизнь жизни наступил очень важный, очень серьезный этап. Мы желаем от всего сердца, чтобы то, как мы сегодня провозглашали, чтобы так и было, чтобы вы жили с Богом и для Бога, и служили Ему доброй совестью. Это самое емкое, что вы можете сделать. В любой ситуации, где вы наверху, где вы не сильно справляетесь, помните, что Главное, чтобы между вами и Богом не было никаких препятствий. Если надо покаяться, катитесь. Если надо чем-то исправляться, исправляйтесь. Если надо радоваться, радуйтесь. Если надо плакать, плачьте. Это нормальные процессы. И, и сделайте все, чтобы между вами и Богом никто и ничто не возникало. И тогда у вас все получится. А Бог постепенно, шаг за шагом научит, воспитает и поднимет. Нас. Аминь. Давайте поможем. Можно смотреть каждого из них, чтобы завете с Богом у них все получалось. Аминь. Аминь. Господь, спасибо тебе за наши братьев и сестер. Мы благословляем сейчас каждого и каждого из них. Мы благодарим тебя, Господь, за то, что они вошли в этот новый, зрелый, сильный сезон своей жизни. Мы благословляем их, мы высвобождаем на их жизнь благодать. Все, что Господь им нужно, пусть придет с небес, Господь. Все, чем нужна им поддержка и водительство, пусть это придет в жизнь. Мы просим Бог, пусть призвание каждого и каждой из них, оно раскроется в их жизни во всей полноте. Пусть, Господь, в их жизни не будут просто мечты, желания или фантазии. Пусть в их жизни они распознают и поймут от Тебя те цели, те намерения, Господь, с которыми Ты их создал, Господь, чтобы они раскрыли эту тайну, они вошли в полноту, Господь, и были счастливы от того, что понимают Тебя и реализуются в своей жизни, в своем призвании, предназначении. На, на всех сто процентов Во имя Иисуса Христа Мы как церковь благословляем Господь И благодарим тебя, за то, что в их жизни Будет сиять твоя слава Во имя Иисуса Христа Просто вы не видите, где они на самом деле Не были. Садитесь и будем дальше двигаться В нашем собрании христианина. Бывают три этапа. Я хочу сегодня понемножечку каждого из них коснуться. Первый этап ⁇ это жизнь с Богом или служение Богу без посвящения. Такое бывает. Удивительно. Есть много людей, которые с Богом, в церкви, которые что-то делают даже, которые в чем-то участвуют, какой-то идет процесс, но они сами внутри себе не понимают, зачем это им надо. Знаете, вообще реально есть люди, которые служат Богу за компанию. И ходят в церковь. Просто с друзьями. Я не говорю, что это плохо. Это нормально на определенном этапе. Да? Понимаете? Все ДВРы понимают, о чем я говорю. ДВР, дети верующих родителей. Вы ходите в церковь, потому что вы родились в христианской семье. У вас нет других вариантов. Вы не можете в это время, в сцене утром, пойти в другое место. Ну, можете, конечно, но у вас будут проблемы. Вот. Но каждая семья, я не говорю, что это хорошо-плохо, это просто есть, да. Слава Богу, что хоть так, Бога, про Бога знает. Вопрос другой. Вопрос в том, что каждая семья, каждая христианская семья с верующими родителями, она должна, она проходит этап, когда дети начинают думать, а зачем я езжу на мою воскресную школу? А зачем мне быть на собрании? И если ответа не появляется, человек даже может быть в служении. Ну почему? Потому что мама с детства дала воскресную школу, а потом еще музыкальную школу. А я еще пою, меня Бог благословил. А вот меня направили в группу прославления, а потом еще то, а потом еще это. Вот. И потом человек живет, живет, проходит годы, и в какой-то момент он такой, а, я уже сам за себя решаю? Так я не хочу никуда ходить. И перестает вообще просто жить этой частью своей жизни. Угу. Почему? Потому что освещение было, давайте так скажу, буквально человека толкали и заставляли освещать свою жизнь, не было греха какого-то публичного, каких-то таким серьезных падений, но кому это надо, у человека ответа не было. Понимаете, о чем я говорю? Да. Если есть силы, скажи аминь. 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 Вот, потому что на самом-то деле, если ты делаешь правильные вещи, но ты не понимаешь, зачем ты туда вкладываешься, они для тебя потеряют любой интерес. Но при этом, когда человек служит Богу, без... служит Богу идет за Богом, часть Божьего, Божьего Царства, без посвящения, без понимания, зачем ему это надо, рано или поздно, друзья, первое, это приводит тебя к разочарованию. Ты не понимаешь, зачем мне нужна эта цена. Привожу еще один пример. У нас много молодежи, но мы регулярно с этим сталкиваемся. Парни, девушки, есть симпатия, хотят строить отношения, встречаться. И всегда есть служители, которые дают какой-то совет в этом смысле, да? И мы говорим, ребят, смотрите, вот здесь не надо так делать. Или здесь вы правильно делаете, вот идите mm -hmm. в эту сторону. Вот, и, и всегда возникает вопрос, а что я вас должен слушаться? Ну, Во-первых, никто ничего не должен. Любое твое посвящение и послушание, оно добровольно. Но если ты делаешь это потому, что тебе сказали, он же пастор, ему виднее, это никак не работает. Ты должен услышать то, что тебе говорят. Ты должен осознать и взять для себя это. На самом деле я понимаю, зачем мне нужно сделать так или иначе. Зачем мне нужно здесь поставить границу, сюда не идти, или в этих отношениях поставить паузу, или здесь наоборот что-то развивать и строить в своей жизни. Если ты этого не делаешь, приходит разочарование. Второе, слушайте, когда мы вот идем за Богом вот так, без посвящения, мы не видим полноценной Божьей поддержки. Потому что Богу не нужны наши внешние дела. Ему нужно наше сердце. Аминь? Аминь. Поэтому Библия говорит о том, что Бог, Он не лицеприятен, но Он Бог сердцеведец. И не надо это воспринимать только так, что Он... Ему не важно, какое у тебя выражение лица, он видит саму суть. Не, вот это не просто он там такой сканер, рентген, который там до мозга костей тебя проверяет. Бог он за то, чтобы у тебя с ним отношения были настоящими просто. <связывая> настоящими. Если у тебя проблемы, говори об этом Богу спокойно. И если у тебя радость, ну, радуйся перед ним искренне. Если у тебя что-то тебе непонятно, делай это. Но если ты начинаешь лицемерить, если ты начинаешь пытаться перед Богом разыгрывать какую-то роль, что-то ему показывать, то, чего нет у тебя в сердце, у этого точно не будет Божьей поддержки. Он сделает шаг и скажет, ну хорошо, поиграем в эти игры. Давай представим себе, что мы с тобой в театре. Да? Бог будет ждать, пока ты станешь настоящим. А без этого у тебя не будет этого коннектора. И третий момент, который происходит, когда человек без посвящения идет за Богом. Человек теряет Божье водительство. И Божье откровение. То есть вот эта вот изоляция, она превращается в засуху в твоей жизни, рано или поздно. Поэтому очень важно разобраться, зачем ты идешь, куда ты идешь, как это было э, вначале и потом дальше, куда ты идешь вперед.